Приветствую всех на моем канале. Давно я не снимал видео. С марта месяца, по-моему, по причине, что, не знаю, что мне снимать. Таких блогеров, которые снимают про жизнь в Германии, допустим, много. У них возможностей побольше будут физических. В плане путешествий, там показать какие-то что-то, там рассказать. Сидя дома, много не напоказываешь. Хотелось бы сделать канал более интересным, более полезным, возможно, но не знаю с чего. То есть знаю, как снимать, но не знаю, что снимать. Вот. Сижу перед камином, на улице холодно, а вот у меня сейчас дома Ташкент, плюс 25-27 градусов, наверное. Вот. Биокамин, я его снимал и в прошлый раз, или в прошлые разы. Вот кто смотрит за моим каналом, тот, наверное, видел эти видео. Работает на биоэтаноле, то есть спирт, обычный спирт, этиловый спирт, но не питьевой, а технический. Вот. Поэтому смотрите на огонек, возможно, у вас будет тоже тепло дома. Сам камин недорогой. Спирт относительно за литр где-то 4 евро получается, да. Вот у меня там две фляги по 10 по 10 литров каждая, то есть 20 литров. Но я, конечно, не каждый день это делаю. Ну вот, допустим, вышел из душа, поджег и, в принципе, или пошел в душ, поджег, за это время помылся, выходишь, и у тебя в комнате тепло. Вот. На нем много ты не сэкономишь, допустим, по отношению, если, допустим, включать центральное отопление. Но зато вот это тепло, которое от него исходит, оно более благоприятное, оно больше скрывает воздух, сушит воздух, так как влажность высокая в Германии. Вот, поэтому иногда мы зажигаем его. Ну или вечером, когда спать ложись, включил, поджег. И какое-то время ты можешь наслаждаться, так сказать, и камином, и теплом от камина. Вот. Поэтому, кто смотрит мой канал, хотелось бы спросить, чем можно вас увлечь, что интересного, допустим. Опять же, я говорю, это у меня ограниченные возможности в физическом плане. Вот, поэтому я не снимаю видео, потому что снимать одно и то же, не очень хорошо и для канала. То есть нужен какой-то контент, который я мог бы делать дома, допустим. Вот, и вам бы было интересно, и мне бы было занятие и увлечение. Вот, поэтому я обращаюсь, кто меня смотрит, написать мне комментарии, что бы вы хотели видеть. Я могу делать какие-то небольшие там эксперименты по химические какие-нибудь. Вот, опять же, их много в интернете, то есть, не знаю. В общем, пишите, комментируйте, предлагайте. Я буду смотреть, возможно, и найдем для вас и для меня что-то полезное. Вот. Поэтому я мог бы с вами поговорить, но так как я тут сижу один в комнате, и вы в данный момент вы это все равно не видите, вы это будете видеть тогда, когда я поставлю это на YouTube, и, естественно, обратную реакцию мне в данный момент не получить. Поэтому, как я сказал, уже повторяюсь, возможно, у вас будут какие-то идеи, напишите. Вот. А на этом спасибо за просмотр. Возможно, кому-то было интересно посмотреть на огонек, который горит у меня в комнате.
Возможно, кто-то это примет за идею и приобретет такой камин. Он недорого стоит, в принципе, там в пределах 130 евро. Плюс, как я сказал, канистра стоит 10-литровая 40 евро. Там 4 евро за литр получается. Вот. И мне на зиму хватает 2-3 канистры по 10 литров. Ну, во-первых, как я уже повторяюсь, воздух сушит. Он не такой влажный, он приятный. Вот. Ну и немного экономит энергию и, ну как сказать, отопление экономит, которое ты пользуешься у себя дома. Вот. На этом все. Всем спасибо за просмотр. Удачи, здоровья, пока.